Всем привет, дорогие друзья, с вами Кирилл Саакаст и Петруха, и добро пожаловать на канал CryptoGamers. Нашли интересный проект, называется он Heroes Empires, это автобатлер, авточес и Петруха, здорово. Кирилл, привет, зрители, привет. Ставим лайки, подписываемся и отписываем в комментариях. Да, интересный проект, выглядит все рабоче. Такая автофармилка, автобатлерка на мобилку, да. Как раз включил, положил в карман и забыл на какое-то время, да. Главное собрать комбинацию, правильно? Интересно, как будет это выглядеть, потому что авточесы, они обычно занимают больше намного времени, вот кто помнит, да, кто играл вообще. Но под мобильную версию как-то стараются оптимизировать, чтобы быстрее, быстрее, быстрее было, потому что собирать сетапы долго, собирать ротации. Здесь, видите, какие-то уровни есть, звезды у них. И вся суть, я так понимаю, просто собрать сетап сразу и происходит бой. То есть не надо, как в играх обычно авточеса, где ты можешь начать играть там гоблинами, поменял их на магов, маги там еще куда-то ушли. Короче, тут походу будет немножко по-другому, но надо тестировать. Включил бой, нажал X2, да, и радуешься. Да. Так, что хотим сказать? Видно, что очень много работы, красивая анимация, множество раз всяких. То есть это не что-то сделанное на коленке пятиклассникам, да, в одного человека. Большая команда стоит за ними с опытом разработки игр. Покажем вам попозже. Есть roadmap. Самое важное, что завтра у них seed show раунд на DAO-мейкере, да. Тот, кто там проходил, регался, whitelist, мы в этом не участвуем, попасть туда тяжело. И после этого у них сразу идет листинг на децентрализованных эксченджах и на централизованном тоже. То есть есть инфа, что появятся они на Gate.io, ну и, естественно, на блинах должны. Все это будет в сети Binance Smart Chain. Завтра будет достаточно мало очень токенов продаваться, так что ажиотаж будет, я думаю, на рынке потом большой. Смотрим, наблюдаем. Токен нужен, со слов разработчиков, под всякие там честы, NFT, апгрейды, кланы, то есть где-то будет он полностью utility использоваться. Поэтому думаем, смотрим, подбираем с рынка где-нибудь на второй-третий день, скорее всего. А пока можно посмотреть, наверное, их pitch-deck, да? Или ты по roadmap? Давай pitch-deck посмотрим. Он как немножко покрасивее сделан. Да, то есть это вся информация есть и на сайте у них, и в белой бумаге. Просто здесь это вот такой pitch deck. Кто не знает, это для инвесторов. Показывают такую выборку, выжимку, да, чтобы ты мог провести анализ и решить, инвестировать или не инвестировать. Это вот они сравнивают, показывают рынок, анализируют рынок, какие проекты сейчас есть, Мобоксы, MyDefi Pet, все вот показывают, какая у них капитализация, сколько денег. Вон Акси у нас любимая впереди планеты всей, да. Это значит хороший подход, да, не умалчивают о конкуренции или о индустрии в целом. Показывают, что это жанр, вон, что для детей, что от возраста 9+, платформы, Android, iOS. Как вот будет токен, вот здесь смотрим. Play to Earn наш любимый. Да, без него уже. Да, PvE, PvP, кланы. Интересно, квесты. В принципе, что все, интересно, что надо, будет есть. написано турнаменты будет. Что интересно, то есть сезоны. Интересно, они будут как в Мобоксе. То есть, если что-то будет похоже, то это будет реально круто. Где ты можешь поучаствовать за токен, на этом еще зарабатывать. То есть, это, конечно, плюс. Показаны Да. здесь вот всякие шмотки, да, вот видно, что будет еще одежда на наших героев. Вот с авточесом как-то немножко вот странно это выглядит, потому что вот авточесы есть, где там шмотка всего на одного героя одевается, там ее выбить надо, здесь как-то, ну, не знаю, как это будет, честно говоря. Мне просто интересно баланс в этой игре, как будет он. Мне кажется, больше не авточес, а просто автобатлер, да, можно назвать. Ну То да. же самое, как и стенка на стенку, мы тоже, у нас есть герои, мы их прокачиваем, и потом они ломают кабины, да, там где-нибудь в квестах, да. Вот, кстати, 75 героев будет сразу на выходе, 8 раз, плюс рарность. Здесь есть самая крутая, это Ultimate. То есть интересное название, да? То есть как бы не спутать, как обычно в играх Ultimate Да. и рарность. Интересно, как они любят менять цветовую гамму вот это устоявшихся стандартов. Да. Обычно зеленым это комонки, да, они Ultimate решили сделать. Нет, это я здесь так подсветил зеленый, желтый. Не, ну все равно, обычно, типа, вот Immortal, да, это как бы самый топ обычно.
Но здесь, ну не знаю, вот как-то некоторые любят менять этот цветовой окрас, для чего? Ну, у Мгм. каждого своя политика. Ну, вот, в Да. принципе, тут можно посмотреть, да, кому интересно, тут все вот досконально. Давайте посмотрим, наверное, что белую бумагу, что интересно здесь. Ну, вот это мы видели, давайте roadmap, наверное, посмотрим. Что будет в сентябре, в октябре. В октябре выходит у нас закрытая бета без блокчейна, то есть можно будет покликать, посмотреть и, соответственно, понять уже, да, какое-то взаимодействие, как все будет работать, баги, не баги и так далее. Уже в ближайшем будущем, да, то есть в ноябре будет уже открытая бета и будет внедряться блокчейн. Дальше здесь добавление PvE, PvP, плюс Marketplace. И в декабре уже будут какие-то первые PvP турниры, будут войны кланов. То есть, ну, вот это все выглядит интересно. И что самое прикольное, то есть это месяц, это 2, это 3. Да? То есть это не надо будет ждать 10 лет там. Это, конечно, круто. Команду можно посмотреть, там, в принципе, да, ну, может где-то тут... В пичдеке, да, ниже же долистай, там будет команда. То есть Так. можно сказать, что это, да, вот тут и это вьетнамцы, опять, они там в инкубаторе, вышли с инкубатора, там же, где MyDeFi выходил, что нам не очень нравится, конечно, да, что это такой красный знак, пока красный флаг. Вот у них есть здесь, видим, адвайзеры всякие, DAO-мейкеры и все такое прочее. Самое прикольное, что это команда из 50 человек, да, вон с 2015 года. У них в адвайзерах с Титан Арены тоже кто-то там. И у них вот есть 4 игры на Marketplace сейчас уже, да, в андроиде. И вот там Kawaii Home Design, да, 20 миллионов скачиваний. Это как-то очень интересно. Показывает о том, что стиль Симсов, да, там поставь мебель, разукрась свою комнату, все-таки больше, рынок больше, чем у обычных геймеров RPG, да. Но помимо этого, у них есть Archer Hunter какой-то тоже по миллион скачиваний. То есть, видя эти скачивания и посмотрев на их соцсети, нельзя делать вывод, что это накрученные соцсети. То есть, это, скорее всего, это реально их база, да, игроков. Ну, у них тут есть, да, 53 тысячи в Твиттере именно. То есть у них уже есть 4 проекта, которые рабочие, и, соответственно, как бы может какая-то часть аудитории и перетечь. То есть, ну, Да, в но принципе, пишут здесь... к тому же, что они там около 50 уже проектов запилили. То есть есть опыт, разработчики, все нормально, рисуют красиво. Посмотрим, что у них получится с блокчейном. Надеемся, что будет что-то интересное, что можно будет какой-то play to earn с этого вытащить, да. Вот. То есть тут шматье. Где-то я что-то интересное тут видел, а по классам. Тут можно посмотреть, потом будет взаимодействие классов, то есть кто кого контрит, да, вот кто сильнее против кого. Дальше здесь всякие показанные, кто с чем, кто что добавляет, там эльфы дают увороты, там, ну и так далее. То есть уже есть какой-то баланс. Есть также обилки. Обилки, вот показан там герой, какие у него есть и так далее. То есть все уже, вот видите, просто листаю, все готово, да. То есть это, конечно, круто, то есть проект полностью рабочий, осталось только немножко им докрутить в плане того, что сделать бету, которая уже будет через месяц, и, соответственно, уже можно будет врываться. Что еще интересное тут можно добавить? Вот World Map тоже что-то интересное в плане того, что здесь, видите, сколько уже сделано, да, то есть 33 элемента добавлено. Так, что-нибудь еще интересное будем подмечать? Давайте посмотрим на инвесторов. Да, можно посмотреть инвесторов, половина нам незнакомых опять, но потихоньку начинаем уже кого-то узнавать. Это вот X21, да. Какой-то там вот эти капитал. были точно. Да, вот эти венчуры были в прошлом разборе. Ну, видно, что они там все взаимосвязаны. Вот это вот Мигала, это вот эта инкубаторская штука, где они там все общаются, взращиваются, да. Ну да. Ну, сейчас, вот, получается, инвесторы все реально с одного проекта в другой. То есть, половина смотришь, одни и те же, как бы. Ну, еще не надо забывать, что все с одного региона, да, все разработчики этих игр, то, что мы сейчас обозреваем, по сути, потому что кто-то, да, из там американцев мы не видели, да, в последнее время, там, чтобы кто-то что-то выходил. Поэтому все как бы идет оттуда. Поэтому и инвесторы именно тоже с этой стези. В принципе, я думаю, все. Есть что добавить вдруг? Нет, в принципе, все сказали. Подписываемся, ставим лайки, пишите нам новые проекты, если вы что-то такое похожее находите, где много видно работы, мы с удовольствием сделаем разбор.
Итак, до скорых встреч. Всем пока-пока.